Поймали муху-цикату, которая орет. И изучаем ее. Орет она вот за счет этих мембран. Если нажимаешь на них, она издает звук. Она трясет этим хвостом и так кричит. Вот так в природе все. Это первый мегафон природа придумала. А крылья у нее такие, как у стрекозы, прозрачные. Так эта муха вблизи выглядит. Такая огромная. Сейчас грохнешь. Я тебе сколько раз буду говорить. Глаза такие вообще. Сколько раз тебе повторять. Нельзя ходить по лестнице одному. Ты понял? Нельзя ходить.